Алоха, в этом видео я вам хочу показать, как перевесить двери на холодильнике LG, чтобы они открывались в другую сторону и не обосраться, как обосрался я, аж целых 2 раза. Из-за невнимательности, из-за того, что инструкции не читал. Хотя, возможно, многие вообще не в курсах, что двери на холодильниках можно перевесить. Так вот можно. Вот бабушка, которая пользовалась вот таким вот замечательным холодильником, не знала, что можно сделать так, чтобы вот он стоит, чтобы он открывался не вот так, а чтобы он открывался вот так. А теперь он будет вот так открываться. Но какой ценой? Значит, первое. В комплекте идет, и главное, что он нашелся и мне достался. На балконе, кстати, нашелся, а не на кухне. Вот такой комплект. Пластиковая заглушка, железная петля, ответная пластиковая заглушка. Что это такое? Смотрите, это то, что я снял, оно стояло вот так. А вот ответная, отзеркаленная. Это вот то, что будет установлено. Вот эти вот заглушки, я не знаю, что в них, какая разница. Возможно, на случай, если вы при съеме первую треснете, как я, например, чуть-чуть, потому что прикипевшая была сильно. Так, для начала, не знаю, вот видно, нет. Вам нужен ключ на 10, вот такие болты идут. Причем вот с этой стороны их было, сейчас мне надо повыше камеру сделать. Здесь было прикручено на 3 болта. Вот раз, вот два, вот 3. Вот место под 4, но тут его не прикрутишь, там глухо. При этом с обратной стороны место под все 4. Кстати, холодильник 2016 года, обратите внимание, внутренний пластик окислился, пожелтел, юго-запад. Вот это закрыто было дверью, и все равно вот этот элемент полностью стал чуть-чуть желтее. Даже то, что внутри. Даже вот эти заглушки. Вот так вот. Открутили данную петлю. Отсоединяем штекер. Снимаем дверь. С одной из сторон прикручена. Сейчас покажу. Вот такая вот петелька. Она уже идет универсальная, причем она немножечко по-разному выглядит. Вот тут она по сути плоская, вот здесь она как будто бы с шайбой. Здесь идет шайба, мы ее переносим. То есть вот заглушка, она была установлена вот здесь вот. Мы ее выдавливаем, переносим на другое место. Петля стояла вот так. Мы его так переворачиваем и прикручиваем сюда. Здесь у нас, кстати говоря, вот такая вот битка. Здесь звезда большая. При снятии двери обязательно снимаем с нее все полки, все продукты. Дальше поймете почему. Открутили среднюю петлю, снимаем ее и приподнимаем дверь морозилки. Идем вниз. Внизу есть вот такая вот двухсторонняя петля. Прикручивает с 4 отверстиями, прикручивается 2 уже крестовыми болтиками. С такой же резьбой, с такой же длиной, как то, что повыше, но крестовые. В чем я обосрался первый раз? Я все снял. Все как бы было готово к перевешиванию. Но у меня ни в какую не откручивается вот этот штырь. Он вот здесь вот круглый, а вот здесь вот он многоугольный. Шестиугольный, по-моему. Я пытался открутить его плоскогубцами и даже покоцал его немного. С грустной миной собрал все обратно, как было. И приступил к этому занятию спустя 4 месяца. Потому что мне пришла в голову идея, а какого хрена я не сделал того, что делается элементарно. Вот этот шестиугольник нужно просто надеть на патрон шуруповерта и, собственно, шуруповертом и сорвать. Причем можно даже
Можно даже, вот у меня Bosch вот такой вот, можно даже не электричеством, поставив вот эту трещотку на сверление, а вот этот Bosch замечательный, кстати, чего не могут китайцы, умеет блокироваться в обесточенном состоянии. То есть его можно вкрутить в патрон и провернуть рукой. То есть мотор стоит и, ну, короче, я не знаю, как эта фича называется. То есть его можно как ключом этим шуруповертом провернуть, и мотор заблокирован, мотор крутиться не будет. Ну, может, там буквально полоборота сделает, а потом встанет. И тем самым я смог перекрутить вот эту штуку, поставил эту херню, начал собирать, собрал, но вдруг обсер. Двери трут друг об друга. И, кстати, про вот эту херню, с этой херней я знаком. Есть какой-то чувак, который то ли где-то в Европе, в Германии, не в Германии, занимается холодильниками, я натыкался на шортс. Он занимается духовками и немножко холодильниками. Я натыкался на шортс, где его кто-то просил перевесить двери при покупке БУ холодильника. И он это сделал, и как раз получилось то же самое, что двери шоркали. Или это было где-то у другого. Короче говоря, вот в чем оказывается вся загвоздка. Мало просто перенести петли. Мало просто перекрутить заглушки. Кстати, еще такой момент. Смотрите. Когда вы снимаете петлю, вот у вас винтик, который боковую часть корпуса прикручивает к средней части корпуса. А видите, вон еще отверстие? Вот оно было заклеено белой заглушечкой. Именно такая, которая не вставляется, а приклеивается. То есть она невидимая была. Ну, если ее отклеить, она не держится, поэтому похуй на нее. Но главное, что вот мы выкрутили. То есть здесь, казалось бы, как будто отверстие одно, на самом деле второе было под заглушкой. Хитрость оказалась там, где я вообще ее не ожидал. Я видел, что на двери морозилки, например, сверху есть заглушка декоративная на черной части. Но кто ж знал, что оказывается вот тут вот снизу, если в морозильной двери штырь вставляется вот сюда, или штырь вставляется вот сюда, и тут нету никаких отличий, но оказывается, здесь есть стопор один и второй. Ну, какой-то из них, видимо, не дает дверь открыть дальше нужного, или центрирует как-то это все, или еще чего-то. Короче, вот эта вот железочка была вот здесь, вот она перенесена. Вот эта пластмассочка была вот здесь, вот она перенесена и повернута, получается, вверх ногами. Вот дверь морозилки. Я сейчас ставлю ее, прикручиваю вот эту всю дрянь и показываю вам, что с основной дверью. Там самый пиздец. То есть вот это можно было не заметить, и ничего страшного. А вот с основной дверью там прям беда. И я это в последний момент заметил. Так, кладем шайбу, чтобы потом не забыть. Дверь прикручена. Закрываем. Что-то тут не дает. Обосранс номер 3. И вам на заметку, будьте повнимательнее. Вот эта ебаная пластмассина, она прекрасно попала вот сюда. Но она где-то не попала вон там. Она стоит ниже нужного. И она цепляла за вот эту железку. Это получается, вот эта штука нужна для того, чтобы дверь не провисала. А вот эта штука нужна для того, чтобы дверь ровно, идеально прилегала. Это все может как-то выглядеть не очень понятно, типа зачем оно, но это все реально и несет нужную функцию. Так что сейчас вот это вот расслабляю, ставлю ровнее и переставляю, бля, в какой уже раз эту ебаную дверь, сука. В 4-й, блядь. Так, хочу заявить, что я полный еблан. Я сейчас напрасно потратил время. Оказывается, это не баг, а фича. Я залез пальцем понять, как оно ходит. Оказывается, она чуть-чуть разгибается и попадает в паз. Это сделано для того, чтобы эта дверь не могла сама открыться. Вот и все. Охренеть. И такое ощущение, как будто такой вот... нет, пизжу, был такой эффект. Вот, кстати, та самая заглушка, которую надо потом поставить, перевесить с этой на эту сторону. Во как. Такой доводчик типа. То есть вот останавливается.
хопа, и закрылся. И чтобы он открылся, нужно приложить силу, то есть он там чуть-чуть отгибается, то есть там на железке есть выступ, а это сама типа форму крючка имеет. И, в общем, вы поняли, надеюсь, смысл. Вот. Вот такой пиздец. Морозилка готова, однако. Теперь ставим остальное. Кстати, мне вот все-таки непонятно. Вот эта история, то есть холодильник, он такой бежевый. Не белый, вот белый, а вот тут он бежевый. И весь его пластик, вон верхняя планка, нижняя планка на двери, оно все такое же бежевое. Оно выцвело или это такой пластик? Потому что нам нужно сделать дальше? Вот две заглушки, которые нужно вытащить иголочкой. И там два крестовых винтика. Выкручиваем, снимаем вот эту планку. Примерно на вот этом уровне находится геркон. Ну, датчик закрытия, скорее всего. А в двери магнит. Снимается вот эта штука. В идеале еще там везде протирается пыль. Ну, где доступ появился, потому что тут все было грязное. Причем тут пыль какая-то черная была. Как щеточная или как с улицы, с дороги, не знаю. То есть вот этой херней пыль была. Такая темненькая. Это все вытер. И самое главное, нужно аккуратно уложить вот этот провод. Он должен выходить вот так. Смотрите. И при сборке нужно сделать так, чтобы провод не заживало между вот этим пластиком и вот этим вот корпусом. Чтобы вот тут вот нигде не топорщился зазор, чтобы он был идеально ровный настолько, чтобы не попадал ноготь. Также вам нужно это сделать с верхней стороны. Там, скажем так, есть пространство, куда этот провод прячется, там есть какая-то платка, все на разъемах, все как бы хорошо, удобно. Просто чисто такая ювелирная механика. Тут есть запас хода у провода, можно выдвинуть, можно задвинуть, то есть провод должен располагаться вот под этой верхней панели, то есть он должен быть сверху. То есть есть прямой корпус, вот такой вот, а там посередине есть какая-то такая еще пластмасска, которая упирается вот в эту часть, и где-то примерно вот здесь вот появляется внутри зазор, чтобы провод проходил. Вот такая вот конструкция. Дальше мы все это собрали, теперь переходим к двери, наконец-таки. Так, вот дверь, она стоит вверх ногами. Смотрите, самая подлая. Как раз-таки, если с морозилкой можно было особо не ебаться, но все-таки можно было бы, но нужно. То здесь вообще вот такая вот идет конструкция. Здесь идет такой же крючочек, типа доводчика. Потом идет вот такая проставка и вот такая железка на вот таких вот разных саморезиках. А тут ничего нету. Это все было установлено вот здесь вот. Вот эта пластмасска просто переворачивается вверх ногами, ставится сюда. Железка ставится как есть, она абсолютно симметричная. Вот тоже выступ. И дальше переворачиваем эту дверь в правильное положение, я вам покажу еще кое-что. Я напоминаю, что это холодильник с дисплеем и кнопками, значит, у него не просто так идет шлейф и на дверцу. Провод выходил вот здесь вот. На двери есть вот такая вот длинная планочка, которая отщелкивается, там внутри получается провод от платы управления выходит по центру и проходит либо вот сюда, либо вот сюда. Он также продет в специальную резиночку. Вот она. Также тут видно уложен поролон для того, чтобы провод не перетерся, потому что именно вот сюда, вот между проводом и резинкой вставляется финальная петля. Проводим провод. Должно остаться вот столько же, сколько осталось. И идем вешать. И здесь тоже пожелтевший пластик, кстати, даже с внутренней стороны. Вот что солнце животворящее творит. То есть он окислился весь равномерно даже внутри. Я не думаю, что он изначально был такого цвета. Все, ставим дверь наконец-таки. Далее выходим на финишную прямую. Кстати, даже вот так вот дверь уже стоит. Присасывается резинкой. Просто есть вот такой вот ход. Но она сама не падает. В общем, непонятная для меня история, что вот здесь вот под болты 4 места,
Здесь только 3, болтов только 3. И здесь вот в комплекте с вот этой второй петелькой 4-го болтика нету. Какого хрена получилось так? Наживляем сначала все 3 имеющиеся болтика, а потом затягиваем. Сначала нужно во все попасть. Убеждаемся, что шлейф идет поверх, а не под ней, потому что она должна плотно прилегать к корпусу. Убеждаемся, что вот этот кембрик проходит вместе с петлей, а не то, что мы вытянули дальше нужного провода, и голые провода будут тереться об петлю. В общем, при разборе просто запоминайте, как оно было, и делайте точно так же. Соединяем коннектор, заправляем все туда, примерно вот так вот это должно выглядеть. И ставим заглушки, а вернее даже можно сначала закрыть окно, чтобы создать полную тишину. Взять вилочку и сделать первый запуск после... Блять, как же там неудобно, ёбаный в рот. Розетка такая скошенная еще, двойная. Секунда. Щелк. Управление работает. Заворчал. Эти пластмассовые крючки отлично работают. Такая же картина. Ну и наводим красоту. Кстати, на конкретно этом даже еще вот эти пленки не сняты, заводские. Ставим эти ебаные заглушки, которые меня замучили в плане вытаскивания. И что, он не запускается на холод? Тут все уже как бы прогретое. Так, и что получается? Вот это какая была, а вот это новая. Я хочу поставить ту, которая стояла. Вот здесь. Получится ли у меня это сделать? Ух ты какой, смотрите-ка. Фиг вам называется. Не ставятся, они все-таки разные. Только в чем они разные? Ну-ка. А если наоборот, тоже ставится. Интересно. Зазор какой-то остается. Ну и самое главное, тут 2 руками надо. Я вот вам про провод сказал, вот так он должен лежать. По форме пластика, оказывается. Во. Так, все скрыто. Все замечательно. А вот эта заглушка, оказывается, ее вот так вот можно поставить. Но получается какая-то хуйня. Ее надо ставить вот так вот. Тут тоже разница, оказывается, есть. Хотя этого было изначально не видно. Хотя хуй его знает. Слушайте, она и так ставится. Просто зазор от края получается разный. Но вот это все равно прикрывается. Бля, я не знаю, как ее ставить. Вообще, знаете, что в нем бесит? Вот если стенол, например, старенький, 94-го года, который у нас, там все примитивно просто. И главное, сверху симметрично. То есть вот здесь вот платы инвертора. Вот такие вот, блядь, заглушки. Вот такого вот такие вот уродливые. То есть спереди он красивый.
С боков он нормальный, сзади все скрыто, а сверху он прям уродец. То есть он не подразумевает того, чтобы на него сверху что-то ставить. Но мы же русские люди. Мы листик ДСП положим и поставим. В общем, вот такой вот перевес. Холодильник пошел спать. Странно, что он не морозит. Хотя он внутри теплый сейчас. Ну и осталось поставить все назад. Предварительно перед этим все это протереть. Вот. О! Включился. Все, пиздуй. Вот такой получился гайд. Надеюсь, было полезно и интересно. Если занудно, идите нахуй. Я вам максимально подробно все рассказал, чтобы вы не обосрались и не потратили на это весь вечер или полвечера, как я. Если вам что-то не нравится, ебитесь, мудохайтесь и закройте нахуй интернет, удалите VPN, если вы в России, и просто идите нахуй. А все адекватные, желаю вам удачи и надеюсь, видео было полезно.